Это последний уже писк. Спать хотим. И незаметно. Надо бы поспать, а не в одном глазу. Удовольствие сколько ребенку. И да и нам тоже. Костюм надевает. Виталь. $2 and $20, I'll be your personal shopper. You know, Есть все разные ходят. Никто не стесняется ничего. Крупнолистный. У меня был в горшке дома. Как ананас. Разбивается о камни. Пена какая. О, клево. Морских котиков нет сегодня. Куда-то они уплыли. Здесь на камнях надписи увидела, что здесь побывала некая Нана. Оставила память о себе. Нана. Грузинка, наверное, какая-нибудь. Я знаю, что грузинское имя.